Коми в общем зачете наград на первом месте. На счету участников первых молодежных арктических дельфийских игр из Коми 21 медаль и 15 дипломов. В течение нескольких дней в Сыктывкаре в своем мастерстве соревновались юные таланты со всей России. Было разыграно 28 комплектов медалей в 10 номинациях. Участники успели познакомиться и с культурой Коми. Каким им запомнится путешествие в наш северный край, расскажет Ксения Лосева. На сцене Байхао из Китая. Единственный конкурсант первых молодежных арктических дельфийских игр из-за рубежа. Сегодня он первый в номинации «Скрипка». Виртуозно исполняет сначала одно из произведений Моцарта, а затем переходит к фрагменту из рапсодии «Цыганка» Мариса Равеля. Зал тут же рассыпается в овациях. А это победительница в номинации «Эстрадное пение». Эмилия Туахина занимается вокалом с 5 лет. Когда была маленькой, копировала любимых исполнителей. Теперь же нашла свой собственный стиль. На играх она представляет Новосибирскую область. Признается, холодом ее не удивить, но зима в Коми и правда особенная. Белые красивые деревья, на которых висит иней, и кажется, будто бы уже все к Новому году готово, ничего не надо делать. Как Дед Мороз ходит, ночью с посохом постоянно колдует такую красоту. Среди победителей первых молодежных арктических дельфийских игр и коллектив от Коми. Ребята из ансамбля «Елочка» из Ухты показывают, какие они настоящие северные забавы. А уже после выступления делятся своим секретом. Каждый раз перед выходом на сцену обязательный ритуал. Он помогает настроиться на правильный лад и притягивает удачу. Наша елка шутит всех, гордо всех, большой успех! К слову, большой успех и в целом у Коми. По итогам игр наша республика первая в общем зачете наград. На счету участников 21 медаль и 15 дипломов. Впрочем, сегодня здесь, кажется, вообще нет проигравших. Более 600 участников из разных уголков нашей страны и все на одной волне. За время конкурсных дней успели не только показать себя, но и подружиться. Каждый талантлив, каждый силен по-своему. Просто у кого-то опыта на сцене меньше, у кого-то больше, но это не значит, что кто-то хуже, а кто-то лучше. Я со всеми ребятами пытаюсь дружиться, я за то, чтобы в будущем, так скажем, и общаться с остальными ребятами. То есть для меня важно просто теплые отношения на конкурсах. Фортепиано, скрипка, эстрадное и народное пение, народный танец, фотография, изобразительное и кулинарное искусство, а также народные инструменты и художественные ремесла. Состязания проходили сразу по 10 номинациям. На каждой площадке участников сопровождали опытные наставники. Каждый конкурс – это ступенька к новому совершенствованию. Поэтому есть конкурсы, которые начальная ступенька, дельфийские игры – это уже повысшая ступенька, посерьезней, и на которой может стать каждый замечательно играющий музыкант. И это большое счастье попасть на такой замечательный конкурс. Если для участников игры прекрасный способ заявить о себе на федеральном уровне, то для Коми это возможность познакомить страну со своими традициями и обычаями. Мастер-классы, экскурсии, специальные театральные постановки, дегустация местных блюд и даже выход на лед. К себе домой участники точно увезут с собой частичку северного гостеприимства и душевного тепла. Это точно совершенно останется очень добрым и ярким следом в нашей республике, в наших сердцах. Во время состязаний все вы продемонстрировали не только высокие компетенции, но и любовь к искусству. Вот это очень важно, и любовь к тому делу, которым вы занимаетесь. Поздравляю, конечно же, победителей. Ваше трудолюбие, стремление к совершенству, вера в свои силы, вера в своих наставников принесли вот такие наивысшие оценки. В линейке дельфийских игр несколько проектов. Молодежные арктические проводились впервые. И уже сегодня известно, формат сделают традиционным. Успешный опыт Коми как первооткрывателя будут использовать при организации следующих игр. Ксения Лосева, Евгения Розова, Елена Красильникова, телеканал Юркан.